Деньги или слава? Деньги. Дотка или Counter-Strike? Страйк. В доту я много играл. Потом понял, что я профессиональным киберспортсменом не стану. Перестал играть. А в Counter-Strike просто время провести. 5 минут поиграть. Прикольно. Секс или концерты? Концерт. Я антидепрессант. Понимаю. Писать песню или давать концерт? Ух, писать песню. Почему? Ну, там другие эмоции.